Volvo. Volvo це сильна машина, тому що не зря вони випускають не тільки легкові, а й грузові автомобілі. Цей автомобіль Volvo 2009 року. 1.6 турбодизель передній привід. І давайте тепер детальні. Volvo, Чому Це класна машина для настоящих мужчин. тому що тут даже значок мужский. Типа і жінка можна, але таким мужиком, то я хочу одразу стати. Преимущество цього автомобіля в тому конкретно цього, що у нього рідна фарба по кругу. Все рідненьке. Гарні Визуально Візуально вона дуже класно выглядит, она похожа на некоторые другие бренды в цих годах. Або старше. Мне вона нравится. Потому что если так пропить, вона на аудюху даже каким-то смахнет. Прикольные диски. Вони такі лаконичные, но под Volvo. Как раз то, что вот такий вариант Volvo, это взять ее надолго. Той, кто реально любит качество и надолго хочет взять хороший автомобиль. Это именно про эту машину. Не забываем, что это целый автомобиль. Он воротил краски. Конкретно, в цьому автомобілі дуже великий плюс є атормальна пленку. Вуголслава, якщо буде видно. Це якраз те, що допомагає, щоб на сонці торпеда не перегрівалася. Кажеться, що сон, ну, лучі падають, але ультрафіолет не попадає, він не нагріває торпеду. Тобто абсолютно комфортно. Все просвічується, все видно, тобто людям, е, які там проблеми зі зренням, це не буде преп'ятствувати. дивитися через лобове, нормальний просмотр буде постійно. І це плюс. Полный электропакет, дивіться. И центральный замок тут есть. И, кстати, чем он есть, классный и на других дверях. Это в Аудюхе тоже. Обратите внимание, в Аудюхе тоже такой прикол есть. Мне нравится эта штука, что на передних дверях на бок есть центральный замок. Электропакет. Стеклоэлектроподъемники, электростеклоподъемники. Ева коврики на причем полностью по всему салону, полностью вон есть. Мультируль, э, датчик дождя, он находится, кстати, вину тут в лобовом. Кто не знал, кстати, все датчики дождя находятся тут. Вот тут. как попадает туда дождик, то дива начинается, и дворником и, и тут. Ручничок такой прикольный, здоровый. Механика у нас есть. У нас здесь мультируль. Круиз даже есть. Вау. Такий из ти з Не слово круиз. Я не знал. Теперь знаю. Поэтому это даже дополнительный плюс, я скажу. А, двухзонный климат, полностью рабочий. Магнитолка на дисках, ну, вряд ли кто-то их слухает. Я думаю, проще переоборудовать якость и пользоваться очень комфортно. Более, ну, типа, современными способами. Но, тем не менее, есть и такие. Ключ. Машина 9 -го года. Да. Зачем я вам показываю? Просто потому что он есть. Это Мне нравится, сказали. что он не металлический, а полностью пластиковый. Я не знаю, ну у него принцип не то, что ключа, а эм, как называется Внутренний чип, который Считывает код. То есть если даже есть такой самый ключ, Можете его вставить, но это не повлияет, пока код не считает, чтобы завести можно было автомобиль. Автомобиль без ошибок. Э, э, Автомобіль класно їде, гарний стан ухожений достатньо стан Пробіг у машинки 340 тисяч на щитку машинка заганялась під одного чоловіка, катався потом другий чоловік. два чоловіка в Україні не каталось добросовестно каталась поэтому стану не в цій автомобілі дальше опять же новые коврики світлий салончик я знаю багато людей люблять именно світлий салон Ззаді все максимально просто Ззаді просто теплоподъемники і музика, колонки є. Сидушки, конечно, стадутся. А сидушечки не просто складываются, а поднимаются. они поднимаются, по идее. Да, и они все поднимается тоже. То есть, поднимается, складывается и если подголовники правильно убрать, надо их просто сложить, то тут очень великая площадка получается с багажником. Я как раз ты сейчас покажу. И мне нравится задняя часть волю, потому что она всегда такая более, она крупно всегда смотрится. Вот. Опять же, очень много аналогий с Ауди У есть подобие, как это легкое. Потому что то противоречит, скажут, что я херню сужу, но я скажу, у меня есть некоторые вещи, которые действительно похожи с Volvo. Да, не все, не с топом, и точно, но в общем, выдам и интересом. Вот тот же коврик, который тут есть, и шторка, кстати, тоже есть только легко снимается, она батится двойная в две стороны. То есть она снимается тут-тут, и уже можно, если полностью разложить сидушки, очень много места, чтобы что-то перевозить. Если вам нужно, обязательно перевозите. Вот это я не понимаю для чего, но это как подставочка, неизвестно. Ну и запасочка есть на явности. И баллонник, и домкрат, и треугольник, и крюк есть, и докаточка есть на месте. А что вообще какая-то сопилка, я не знаю. А это, наверное, родной какой-то баллонник. Ну, испевать чейны не можем, как мы тут. <laughs> если тут. <заморозить. laughs> Но сам факт. Классно, что это есть наличие, потому что не во всех автомобилях, мы не укомплектованы. Это уже комплектован. Тут дублируем ту же сторону, тут так само открывается сидушка. Открывается сидушка, слажится спинка и очень легко все превращается в огромное, очень огромное место. Чистенький салончик, ела, коврики. Дальше покажем пассажирское место впереди про цепь я сказал, все очень удобно, правда. Потому что часто водители выходят, и надо куда-то тянуться для того, чтобы разблокировать автомобиль, чтобы сзади кто-то вышел. Там, допустим, детки, обучил. Еще... Ну, есть такая функция, угу. что ты можешь... А ты просто сам сбоку нажал, потому что ты близко. Это удобно. это да -да. Функция для взрослых. Ну, и стеклоподъемник. такая мелочь, но ну, она должна быть. Бардачок. Еще вот эта фишка, отсюда тоже Земля. Это фишка Volvo чистая, что а, место, чтобы телефон, а больше какие-то мелкие вещи положить именно за центральной консолью. Это именно фишка волю. Ни у такого больше нема. Я думаю, что у китайцев вообще. Больше не для такого И сейчас вот как можно сделать. Еще раз. На машине. Приятно смотрится в сочетании цвета и а, с этой. И тонировкой правильной. что в нем. А в нем прячется 1.6 турбодизель. Блин, я не могу нащупать. А внизу вообще. 1.6 турбодизель. Визуально все красиво. Винкод, кто хочет проверить, подивиться, как она под чем что загоняла, что с ней было. Винкод под пленочкой, чтобы вы понимали. Это уровень качества, я уважаю. Можете подивиться, что колыбель я сниму. подивись. Спасибо, пожалуйста. Можете подивиться. Гарно стан, все блестит. Потому что шо, машинка все равно подготовлена. Как на крути, да, многие люди говорят, не надо мыть движок, потому что, потому что, потому что. Да надо мыть движок, если вы хотите, чтобы все было чисто. Если есть нюансы. Скидочка будет обязательно. А так цена 6200 за такой аппаратик 2009 года, 1.6 дизель, передний привод, двухзонным климат контролем классным диском. Я считаю, это классным диском он под Volvo. Можно перебуть более матерый, что-то и более такие широкие, знаешь, чтобы вообще классные занизить и вообще, чтобы пацаны что сделать такие максимальные э, дедовский стайл. Но есть где-то такая машина в оригинале, и просто надо брать и делать, что хочешь с ней. Разрывать, кататься, гонять на ней. Круиз есть, то есть все в плюсах вот Поэтому надо брать, потом думать. Пишите обозвонить, вы знаете кому.